мы сейчас находимся на ВДНХ и мы побываем на Киев Maker Fair. Идем? Привет! С вами студенческое телевидение КПИ-ТВ. Мы находимся на втором городском фестивале «Мини Мэйкит fair который проходит на ВДНХ. Он объединяет более ста участников, которые создают что-то новое, а главное, готовые делиться своими технологиями. Отлынить не получится. Сейчас рисуем на стекле. По-моему, это какой-то дракон. Мы тут представляем открытую лабораторию электроники ⁇ Лампа ⁇ которая работает в КПИ как раз на факультете электроники. В принципе, мыщи все, что надо, у нас есть. Мы хотели э, приобрести компоненты для создания какого-то серьезного коптера. Мы сейчас ищем на этот день еще большой квадрокоптер, например, сделать. Это то, что нам надо. Да, ты, конечно, как бы забродившая. Поехали! Мы э, стали командой хороших инженеров, которая приняла участие в международных соревнованиях, построила свой первый болит первый в Киеве болит Расскажи сейчас мне, как ее завести? Как... Да, можно. Коротше, Давай, розкасувай. є така спеціальна клацалка, ага. Типа екстремальне виключення всієї системи. Провертаємо її, нажимаємо тормоз, виживаємо сцеплення, опускаємо кнопочку і все. покажем, как печатается Лина Грегора. Крат, который книги печатает. Ты не штичков уже получили на этой выставке? Ну, не получилось. Э, наша майстерня – это такое поединение техничности и творчести. Ну вот мы и попробовали на себе, что такое резать по дереву. Я не знаю, для чего это, но... Пускай будет. Вас никак власти не ограничивают? Нас нет, никто ничего не знает. Ну, у нас сейчас больше всего шансов научить их К тому же моделированию в Майнкрафте. А, у меня нет камушков. 3D-печати. Типа принтеры, только 3D. Спасайся. Да. Классно. Да, нам очень понравилось. Пока! Пока! Как власти не ограничивают нас нет, никто ничего не знает, и мы в принципе ничего не делаем такого противозаконного.